домик. Кто-то старался, строил, жил, да. Теперь он заброшенный стоит на краю Познани. Вон у нас там Познань. Здесь вот заброшенный домик. Небольшое озерцо. А может бинокль брать с собой? Да? Надо его тоже забрать. Не каждому дано, да? Я боюсь все-таки, но все равно осилил. Подняться, посмотреть. Ты прям наверх зашел? Вид красивый, но чувство эстетичности перебивало чувство страха. Prawie, no.
Высота второго этажа. Дальше на самый верх. И мне страшно. Идем дальше. Ты выше не идешь? Мам, слышь, здесь не страшно, здесь очень забор. Здесь очень страшно. Да не надо, все, пусть идет. Подкашиваться. Но еще есть верх. Я уже себя не перевесил. Schodzenie czy schodzeniem? Где-то был второй. Это уплыл. Где-то он там вот. Где-то там. Ну понятно. Dobrze, wiem. Od tej... Nie będę mówił, że jest wysoko. Ani nie będę mówił, że czasem widzę kupę wytartą tej telewizji. Домик какой-то. Для птичек. Короче, мы себя не переосилили. На самый верх так и не залезли. Она вроде кажется невысокой. Но когда залазишь, кажется как-то высоко. Ее еще шатает. В общем, мы поскромничали и наверх не полезли. Это когда сделано было? Видишь, 1 325 957 злотых стоила эта вышка. Ага. Сделана в ноябре 2018 года.
я думала, A ty nie powiedziałaś. Powiedziałam. A dlaczego? Лебедь. Он там плавает. Красавец какой. Там где-то цапля была. Помню. Спряталась от людских глаз. Достаточно далеко. Вот, если посмотреть. Nie wychylaj się. A ty pilnuj tam. Wujek! Idziemy, halo, halo. gospodarowali.
Это утка, это гусь. Посылочная. Упс. Hello. Баблин оставил свой отпечаток, кто здесь погрызет. Или зайца. Или заяц. Дерево. Красиво, так ровненько. Вкусняшки. Вот так вот. Улиточки у нас тусят прямо на деревьях. Дерево какое-то плодовое. Уже коровка, улиточка спят. Что улиточка валяется. Дерево какое-то большое. Да. Что за дерево такое, да? Więc koło 7, jak to po 7 to jest taką już. Na dziś.
Это 4-я долина с Здесь пельменями. речка какая-то. Да, здесь много речек. Что, пойдем туда направо? Pakaczki. Nawet powiedziałam im tak. Tak. Остался один кляпик. Добрую столицу. Птички мелкие. Prawo poszedł. Chyba wczoraj. Od tego smaków jest ci. Ja nie się ścignie.
держались. А мало? Либо. А вот эти растения. Это паразитирующее растение, называется амелла. Мы сначала, когда ехали, думали, что за такое общежитие птичье на дереве. Думали, что это так гнезда расположены. А оказывается, это вот так вот. Ale sam to chciałem! Wyjdziemy do mnie teraz przez! Солнышко уже заходит. Сейчас закрытая территория, через территорию прохода. Как протекает? Да, речечка текет. Да. Вот, оставили
Бобры тут зверствуют. Вкусница еще какая. Bo właśnie, bo może po prostu ty, ja bym od ciebie po co ja mam gdzieś tam Ej, no to mam do Rowerek biegowy Poznań Słupy Wysoki. Jest, masz. I teraz następny. To tam idziemy? Уточки. Уточки, наверное, что-то хотят покушать.